Сковавшись по зимней тундре, несмотря на неблагоприятный прогноз по силе ветра, мы рванули на восток. В длительный промежуток между сезонами забываешь, что заявленную скорость ветра в тундре нужно умножать на 2. И вот, что из этого вышло. Оп! Перед выходом надо повторить правила основные, это нормы вылова. Вот. Ага. Сутки на одного человека. Кумжи, гольца, пали, щуки. Все определено. Все определено. Не больше 30 килограмм. И, Андрей Иванович, мы не нарушим ваш завет. Ну да, так-то нормально на ночь-то. Калорий. Утро следующего дня. Погода чуть-чуть начинает портиться. Мы позавтракали, собираемся ловить рыбу. Мамина лимончелло, она сказала, каждый выходной выпивать по рюмочке. А я очень послушный сын. Ой, а погода-то наладилась. Да, проверил на лунке часа, наверное, 2. Результат, вот одна рыбинка, голечек. Погода более-менее. Вон там Юра на лунке сидит. Вот такие дела. Так, ловим. Сейчас поедем на следующее озеро. Перебрались на новое место. Юра бурит лунки. Посмотрим, что будет здесь. Вот Юрий ловит рыбу. А вот Вася ловит рыбу. Вот такой поклевывает гольчишка, блядь. Причем вот эти 5 штук, 2 отпустил. Вытащил в течение, ну, не больше, наверное, минуты. Забрасываешь удочку, когда она в стайке, и сразу на оба крючка. В первый день после приезда погода была сносная. Мы даже половили немного. Рыба была солидарна с нами и брала неохотно. Как успехи? Как успехи? Немного устав и замерзнув, вернулись в шатер. Пока готовили ужин, не заметили, как усиливается ветер, пока шатер не стал пытаться улететь. Да, конструкция была усовершенствована. Шест перенесли сверху, перенесли вот сюда, чтобы упираться в землю. Юра, как настроение? Настроение боевое, поскорее было утро. Время час ночи, да, или сколько сейчас? Я думаю, пока мы возились, по-моему, 2 уже. 2. Короче, нас чуть не снесло. Ну и, в общем, снесет в любой момент. Поэтому все вещи собраны. Лежат в центре, скучкованы так, чтобы держались друг за дружку в случае, если наш соломенный домик улетит. На улице просто жара. Ну мы час поспали или 2, да? Я думаю, часа, да, 2, наверное, поспать. Вот, в принципе, мы готовы уезжать. Очень хочется домой. Очень хочется домой. Но тундра не отпускает. Но тундра не отпускает, да. И мы очень ждем рассвета для того, чтобы начать спасательную операцию. В общем, ничего не выдерживает, хабы не выдерживают. Такие моменты, хочешь сказать, ну ладно, пошутили и хватит. Да, но, к сожалению, по прогнозу Выключайте ветер завтра ветер, будет еще выключайте сильнее. ветер. Это дурацкая шутка. Шутка затянулась. Поэтому, да, шутка шуткой, но спим одетыми. И без спальников.
Ай. Да, интересно, как мы возвратимся. Потом будет интересно это все понаблюдать. Да. Ладно. Дай бог, будет все хорошо. Короче, жесткие условия сломали дышло от самых снегоходных в тундре. Примерно за 100 километров от ближайших каких-то людей. Нет, от ближайшей мобильной связи. От ближайшей мобильной связи. До людей еще Вот. дальше. Ночь держали руками шатер. Чтобы он не улетел. Да, ветер чуть-чуть подутих, но сейчас где-то около 10 метров в секунду. Попытаемся собрать сани с помощью веревки, дышло точнее, и по холодку свалить отсюда. Вот таким нехитрым способом. Значит, санки американские. Вот такая вот стояла у них штука. Вот так стояла. Вот так вот такая штука стояла. Вот так вот стояла вот непосредственно сама проушина. Монолитный элемент при переворачивании снегохода с санями ломается. Теперь мы Да. это выяснили. Да. Кстати, это не обзор нового товара. Это операция по спасению. Вариант есть оставить в тундре все вещи, сани, палатки, да, стояло либо это вот так отремонтировать. вот так вот открутили 2 болта на 13, сняли этот механизм, чтобы если даже придется в пути бросить сани, чтобы увезти это домой, сварить и за ними вернуться. Но попробуем все сделать с помощью веревки. Итак, у нас в хозяйстве нашелся вот такой вот фал, не знаю, наверное, диаметром 12 миллиметров, да. Вот. И хотим его прикрутить вот таким вот образом, поставить вот сюда. Это вышло. Что мы делаем? Называется мягкая сварка. Технология. Берем конец с запасом, чтобы его можно было крутить. Вот. Дальше, значит, это у нас каким образом пойдет? Вот так вот, да? Дальше мы это мотаем. Да, получилась вот такая вот штука. Вот. Но если доберемся, короче, до дома, то в свободных условиях поделимся, как мы это сделали. Следующая ночь, по прогнозу, не оставляла нам шансов остаться. И мы решили, что нафиг такая рыбалка. Собрали вещички и двинули в сторону Туманки. 100 километров пути нам показались развлечением после прожитой ночи. В этот день мы пообещали друг другу, что вернемся, как только погода наладится.